Теперь мы склеили из поролона нижнюю часть туловища кошки и обтягиваем его трикотажной тканью. Мы прошили, закрепили проволочный каркас к поролону. Теперь закрепляем стык, поролоновый стык. Таня уже сделала заготовки поролоновые, как мы говорили, укрепила их тканью, закрепила туда проволочку, и теперь будет крепить их непосредственно уже к гапиту, чтобы создать ей форму, объем, такой, как изначально художник задумывал и рисовал на эскизах. Таня заканчивает закреплять верхнюю часть туловища к гапиту и укрепляет стыки поролона полосками ткани. Вот все полоски закреплены. Нижняя часть к верхней части тела кошки у нас закреплена.